Это вот так и горит огонь. Да. Красиво, тепло главное. Не, ну реально. Слушай, снизь чуть-чуть тягу, потому что очень сильно горит. Он уже уходит, это хватит? Наполовину лист, знаешь, наполовину. Вот. Красиво. Красиво, да? Клево на самом деле. Какая Яна молодец. Сама разожгла костер. Нет, Это вообще-то камин. Ну, камин. Да, это камин. О, черный квадратик такой. Короче, ладно, это